18 ноября – официальный день рождения главного волшебника страны. До Нового года остается чуть больше месяца, а это значит самое время написать письмо Деду Морозу и попросить его исполнить ваши самые заветные желания. Дедушка Мороз вместе с ребятами уже мастерит игрушки для главной елки, а также объявляет всем, что скоро Новый год, и это пора волшебных и чудесных дней. Накануне он отпраздновал свой день рождения. Правда, никто точно не знает, сколько Деду Морозу лет. Предполагается, что несколько тысяч. Поприветствовать я рад весь народ, и стар, и млад. Вижу радостные лица, будем петь и веселиться. Киселевск идет быстрей, впереди планеты всей. Хоть оброс я бородой, Дед Мороз я молодой, настоящий чародей, самый лучший друг детей. Кстати, в этом году нашему киселевскому зимнему волшебнику вновь выпала честь принять участие в ежегодном областном конкурсе Дедов Морозов. Вместе со своими помощниками он отправится в Томскую Писаницу, где пройдет ряд конкурсных испытаний. Потому нам остается пожелать ему удачи и верить в его победу. Владимир Ермаков, Николай Шитягин, Городские новости, телерадиокомпания «Киселевск».